Это что? Короче, пизду ваши батареи 2200. Либо их ставь по 2, у тебя все нормально летает. Ну, линза. Линза, блядь, она нихуя не будет. Карбоновый или он просто обклеен? Зато я сделал. Ну да, сделал. Все, лети, Юр. Все хорошо. Запись. Ну давай. У меня уже 2. Нормально, все, давай, полетели. Давай изолентой, да. Нахуй, полетели.
каждый раз пролетая, боимся в вас попасть. Спасибо. Не, а ты понимаешь, я же это, ну я не смотрел, ты просто назад пятился в деревья, понимаешь, что делать категорически нельзя. Вы мне так руками хоть... Ну, а я не видел же. О, я на сегодня отлетался. Вот там это растение. Слышишь? Ну, может, правда, от удара? А, стоп, камер. Камер. Пишет. Да. Вот это весело.